Слушай, ты не выебывайся, не мешай мне нахрен, ты меня бесишь уже, блядь. Выебываешься, пиздишь хуйню всякую, как, блядь, хрен знает что. Да... Слушай, да пошла ты нахрен, блядь, ебаться не хочешь, пошла нахрен, я другую себе самку найду, блядь. Да, ты такой уверенный в себе, блядь, и все такое, да? Ну, без сомнения, я самец супер, блядь. Вспомни, ёпта, блядь, я же супер самец, я выебу любую самку, ты мне нахрен не нужна, понимаешь, блин? Я тебе еще хочу сказать вот что, блядь, ты не выебывайся, блядь, ты тут не пизди много нахрен, блядь. Я делаю свое дело, блядь, а ты нахрен не выебывайся, блядь, нашлась тут королева, блядь, нахуй, я тебе сейчас покажу, блядь, пошла ты нахрен, и не выебывайся, еще раз тебе говорю, кэпнулся хреново, блядь, хочешь быть крутая, блядь. В определенный момент хочешь контролировать все, блядь, выебываться нахрен. Твой батя все решит о таком, да? Да, но это неправда, ты винишь нас в этом. Скажу тебе одно, блядь. Мои родители учили, не завидуй кэпфулам, а победи их собственным оружием, да, вот так вот. Мне так сказали. Мои родители любили эту страну и научили меня этому. Это Америка, детка, в мире нет другой страны. Могу стать здесь кем хочу, и мои дети тоже. Поняла? Это все хорошо, но есть определенные правила игры. Слушай, опять ты выебываешься, я сам все установлю. Я установлю сам правила, какие захочу, понимаешь, блядь? Мне бесит, что ты лезешь в закон. Пошла нахрен. И одна из вещей, которая меня бесит больше всего, это то, что ты хочешь быть выше других. Пошла ты нахрен, короче, блядь, ты мне не нужна. Других баб нажму, вот. Иди там, короче, делай херню, блядь, занимайся, блядь. Ты пошла нахрен, блядь.